там, получается, ангельский инвестор зашел Анвар Бакиев еще, кофаундер Чока. Ага. И он, получается, такую классную вещь сказал. Он просто у нас был один раз как спикер, ну, как учитель, да, получается. Мы проходили инкубацию в ЖАСе. И он рассказывал мне про компании, про структуру компании, как вообще это работает. И вот там, получается... Tourism is life by Dar. Наш первый выпуск 2024 года. Наконец-то с девушкой в IT. Наверное, я была мега счастлива, да, то, что қыз бала келе жатыр. В общем, Дара, добро пожаловать. И мы, в принципе, каждый знакомим себя сами. Меня зовут Зарина Кайраткызы. Я являюсь пиар-менеджером компании Дар. Вот. Вы можете себя представить? Всем привет и спасибо за приглашение. Меня зовут Дара. Я являюсь сейчас основателем своей компании Доро. Это я эко-маркетплейс подарков. И также являюсь CTO компании GoDays по эмоциональному выгоранию по клавиатуре. И также являюсь экс-Amazon разработчиком. Круто. Всем привет, меня зовут Айден, я являюсь соведущим Tourism is Life и операционным директором компании Дартех. Супер. И сегодня мы поговорим, я так думаю, много о чем, начиная от GoDays до там Амазона. Да? Дара, можешь вкратце рассказать о себе? Каким тебя должны видеть наши слушатели, зрители? Ну, в первую очередь... Какой, да? Спасибо. В первую очередь специалистом, то есть я больше фокусируюсь на том, чтобы как специалист развиваться в сфере IT, в сфере бизнеса, сейчас как начала стартапы, также в будущем хотелса и в сфере медицины, и у меня немножко загон есть на еще и space потянуться, да? Это такие, да, мечты. Но если так посмотреть, то в первую очередь хотелось бы сфокусироваться на том, все-таки, что я могу дать, как специалист уже с каким-то определенным опытом. Это в IT, это как data scientist, это как разработчик и как, наверное, где-то бездев. То есть если там поговорить о том, какие прикольные факапы были в начале, которые связаны с тем, что как айтишник про бизнес узнавать. Это интересная история такая, когда ты только начинаешь в стартапах понимать вообще, как бизнес работает, когда ты вначале их всех ненавидел за то, что все не так делают. Потом понимаешь, почему они так делают. Аня тут ехидно такой смотрит, я это знаю, мне это знакомо. Он же был же экс-CTO, Дар, да. А сейчас он у нас уже операционный директор. Даже, ну вот больше так хочу позиционировать. Супер, супер. Давай начнем с того, вообще в целом, вот ты уже 2 месяца, ну, на тот момент уже в январе, наверное, будет 3 месяца. Мы записываем в декабре. Работаешь в GoDays в качестве CTO, да? Ну, я не знаю, насколько много девушек, да, CTO. Каково это быть CTO? Самый яркий пример для меня — это Мира Мурати. Она является CTO OpenAI. Да. Это ChatGPT и Dali тот же, да. Для меня здесь, наверное, опять же, повторюсь, почему я как специалист, да, вначале сказала, потому что я не очень люблю, когда сильно фокусируются на поле, на гендере. Это мне очень, наверное, первое время, когда ты только начинаешь, что ты девочка, сиди дома и так далее. Потом тебя начинают использовать как diversity check. То есть говорят, что вот казашка, национальная принадлежность, девушка. Азия. Да, Азия, вообще просто там мы тебя возьмем просто потому, что ты вот эти. Да. Я думаю, так, ребят, стоп, это не работает так. Я понимаю, может быть, это как вторичные выгоды, я окей с этим. Но если говорить в первую очередь как специалиста, вот это для меня главное, чтобы в первую очередь как специалист меня рассматривали. Когда дело касается именно технической части GoDays и того, как именно должна развиваться инфраструктура, это мой такой задр изнутри. Вот, например, сейчас в Даре, рядом с РФМШ, я там училась. И я изначально был такой задротом. То есть я люблю уходить вглубь системы, уходить вглубь того, как должна система выглядеть, как архитектуру лучше всего построить так, чтобы все возможные способы предугадать, и чтобы система работала, там, неважно, там, 0 юзеров или 1 миллион юзеров, да, чтобы такого факапа не было, чтобы там где-то что-то пошло не так. Вот эти все вещи для меня это главнее, наверное, и как CTO я больше на такое смотрю. Поэтому, когда дело касается девушек или нет, я понимаю, что именно как ролл-модел это важно, потому что в моем случае это была очень мама. Важно, да.
И это даже подтверждено такими небольшими ресерчами, которые, например, в Испании сделали, как Women Tech Makers, амбассадор, я слушала их именно ресерчи, сделанные на эту тему, и там как раз-таки говорил, что ролевая модель — это важно. Поэтому я здесь понимаю роль именно женщины как CTO, но, опять же, в первую очередь меня рассматривали как специалиста. Вот здесь я хочу Круто. сказать. Мы здесь обязательно дадим. Да-да-да. Отлично, отлично. А как все начиналось вообще? Вот если после вот университета, да, и где вообще В училась? Малайзии, В Малайзии. да. Там же потом осталось работать. Да, 2 года работала там. А как все это начиналось, и как ты дошла вот до уже позиции CTO? Какой путь пришлось пройти, да? Интересный путь. Но там какая история была? Там, получается, вот как такой вот у меня волнами, так как выгорание постоянная тема у меня, почему я еще зашла в этот проект. Как раз и себе, да, помочь. И после РФМШ я выгорела очень сильно, и поэтому я где-то в Малайзии, еще плюс у меня немножко был синдром самозванца, я думала, что я недостойна уровня РФМШ, того, чтобы там, как они на их уровне, там, работать в Манк или там стартапы свои делать, там, учиться в топовых вузах. Я такой как бы средненький вуз выбрала. Я, кстати, где-то читала в интервью, как Дара говорит, вот я всегда приходила там условно среднячком или там в конце, а потом добивалась, да, и показывала, кто есть кто. Да-да-да, примерно такая Да-да-да. история происходит, да. И тут больше история такая, что вот в Малайзии я отдыхала после РФМШ. Очень хорошо отдыхала. Там мне учеба была очень легкая. Я там вообще не напрягалась. И, сравнить там, да, 7 уроков подряд в РФМШ, где у тебя там математика, физика, у тебя сейчас там потом дополнительно какие-то есть кружки и так далее. И что математика первоклассная для меня показалась в университете. На 3-м курсе я начала фрилансить очень сильно, потому что я поняла, что я так не останусь здесь, если я буду сидеть там, сложа руки, условно. И благо вот на 2-м курсе, после 2-го курса у нас была обязательная практика. И после этой практики я поняла, что нет, мне надо как бы включаться. И фрилансила она все подряд. И вот как Мира Мурати рассказывает тоже в одних из интервью, я большой фанат, простите, я все ее интервью посмотрела. Она рассказывает именно про то, как она пробовала и виртуальную реальность, и интернет вещей, там аугментную реальность, и машинное обучение, все-все-все. И вот здесь как раз-таки я тоже все это перепробовала во время 3-го курса. Вот, то есть у меня такой был playground, где я смогла все это попробовать и понять, где есть перспектива, а где нет. Как вот, опять же, во время интервью Мира Мурати говорила, в VR перспективы как такой сейчас нету. Так как эта технология сейчас не до конца развитая, motion sickness и так далее, и поэтому я для себя закрыла эту историю, подумала, нет, я туда не пойду. Простите, Цукерберг, да? И потом, получается, уже со всем этим разобравшись, я выгорела на 3-м курсе опять от того, что у меня там 3-4 проекта параллельных, плюс учеба, плюс мне там давят в университете, там, давай, best FYP, там, все-все-все, там, first class honors и так далее. И, first class honors я получила, ладно, с горем пополам, за одну ночь дописала свою дипломку. И потом, получается, устраиваюсь уже на работу в Малайзии. И благодаря моему опыту предыдущему мне очень было легко. То есть у меня были связи там, я на хакатонах начала выигрывать. И на хакатоне одном был мой CIO будущей компании, Сикой же. И мы там даже не выиграли, мы просто прошли в топ-10. И оттуда он, получается, меня просто запомнил, зареферил, все, я получила работу. И также был оффер с другой компании Hilti, но там были моменты, что немножко более корпоративная, а СИК показался более инновационный. А я вообще не хотела, если честно, в корпорации, я сразу хотела стартапы делать, но мне тогда еще уверенности не хватало. Ну и плюс мне визу не дадут, к сожалению. Пока вот нету МРР, пока вот этих всех статистики нет. И потом, получается, в СИКе, поработав какое-то время, вот мой бич был в том, что у меня каждые 4 месяца, 4-6 месяцев мне становилось скучно. Этот бич, к сожалению, продолжился и в Амазоне. Получается, следующая история, как софтвер-инженер присоединилась, все интересно, все прикольно, корпорация, ты узнаешь что-то, какие-то там скрипты пишешь и так далее. И потом через какое-то время тебе скучно. Хорошо, окей. Думаешь, почему мне скучно? Может, софтвер-инженеринг мне скучно? Может, давайте попробуем Data Science. Хорошо, поговорила с менеджером, он говорит, окей, давай попробуем. Там с первого раза не получилось перейти в Data Science команду, но со второго уже получилось. Там я получила ML-сертификацию от Udacity, плюс Data Science Bootcamp прошла.
И все. И с этим, получается, уже меня приняли в Data Science команду. Хотя мне мой менеджер говорил: Дара, ты понимаешь, что они underperforming команда? Тебе зачем туда идти? Я такая: нет, я сделаю performing. И тут какая история. Дальше я, получается, уже перехожу в Data Science. Опять 4-6 месяцев, мне интересно, прикольно, потом скучно. Мне сейчас кажется, ребята из GoDays слушают и такие: так, через 6 месяцев Сколько вдруг у нас? У Дарья нас будет. только 4 месяца осталось. Надо выжить максимум из этого времени. Не, стартапы мне вот долго еще не будет скучно. Это такой мой бич, наверное, потому что я привыкла все время сталкиваться с какими-то челленджами, а в корпорациях, к сожалению, очень все стабильно. Ну, для меня, ладно. Ну да. Для кого-то это хорошо. Но для меня нужно все время что-то, чтобы происходило, что-то, короче, все время в движении. Челлендж, да, какой-то? Да, челлендж. И тогда это интересно. Тогда это что-то инновационное. И как я вот с детства говорила, я хочу стать изобретателем. Вот то же самая история. То есть как ты можешь изобретать на том, что вот постоянно одно и то же повторяется. Ну, вряд ли ты там что-то такое а-ля новое изобретешь, да? И потом, получается, вот встреча с менеджером. Он говорит, что ты не найдешь того, что ищешь, а там очень сильно бюрократия еще в компании была, помимо всего того, что да, происходило. И меня это очень сильно убивало, потому что я люблю что-то новое, инновационное, а тут, получается, из-за бюрократии ничего не проходило. У нас проект за год ни одного не было в деплойменте, продакшене, в Data Science команде. Я сама команда Underperforming, естественно, у тебя тоже рейтинг падает. И потом... Все-таки ты не смогла сделать перформинг. Тут я столкнулась с азиатской культурой, можно так сказать, потому что как Можешь более... расшифровать, А что какая это? азиатская культура? Тут как, например, вот если смотреть американский и вестерн мир, они стараются делать его plain, то есть всю иерархию они максимально сравнивают. Ты можешь в одной комнате с SEO сидеть, и это нормально, ты как джун можешь что-то сказать, и тебя выслушают. К сожалению, в азиатских компаниях только идет топ-даун, то есть сверху вниз. Там SEO сказал, это будет сделано. Там, как джун ты сюда, уже не продвинешь обратно, что все начали делать. И вот здесь, как бы, сколько бы я ни пыталась, ни говорила, когда нам в Data Science команде приходит нам наш тимлид, как бы, который вообще ни разу не пробовал Data Science, как вы могли найти такого человека? И вот эта вся история, как бы, ты пытался, потом понял, что тут как об стенку горохом, ну зачем мне здесь пытаться? И я помню вот это состояние, лежишь в потолок, смотришь, и не понимаешь вообще чуть-чуть и делать со своей жизнью. И Это уже 6 месяцев примерно, да, прошло? это, ну вот 2 года, в общем, 2 года, да. получается, но 6 И вот месяцев... это чувство появилось на 6-й месяц примерно. Да? Примерно, да. То есть это вот вначале еще как-то у меня в первой команде тут очень классный менеджер был в софтвер инженеринге. Мы там с ним на хакатонах участвовали. Просто вот самый топовый, наверное, менеджер для меня вот мой первый менеджер. И я очень им благодарна, мы до сих пор общаемся. А можешь его лучшее качество как менеджера вот отметить? Желание тебе помочь в том, что ты хочешь делать. Потому что он классную вещь говорил, что если у тебя есть желание, и тебе это хочется, там все fall into place. То есть там и ресурс появится, и возможности, и так далее. Нет желания, ничего не будет. И вот здесь как бы он видел мое желание, мое стремление, и он мне адаптированно подсказывал, что можно сделать, и направлял в нужном направлении, да, так скажем. Очень, очень важно выбрать первого ментора на самом деле. Да. И поэтому Дар открыла потом өзінің мектебін менторскую. Об этом позже. Обязательно. Ну вот, и получается, прохожу уже интервьюшки, начинаю все, типа, где все мои РФМШшные, где мне было хорошо? Мне было хорошо, очень хорошо в РФМШ. Максимально хорошо. То есть там, наверное, мое самое счастливое время вот было, вот где вот ты почувствовал себя среди своих. Потому что там уже начался буллинг даже в Малайзии, национализм какой-то. Мне там тараканов приклеивали, вот эта вся история. Это типа какой-то пранк, шутка? Или... Да. Ну, это буллинг, если говорить термином. А как ты на это реагировала? Ну, для меня это было не впервые, потому что мне этот буллинг устраивали в 159 школе, пока я не перешла в РФМШ. И мне как таковой буллинг знаком не понаслышке. И поэтому мне смысла не было там что-то делать, что-то говорить. Максимум я могла бы до HR доносить, но у меня было такое в голове, а какой сейчас смысл? Я все равно собираюсь уходить. Какая мне разница? Я здесь все равно, ну, как бы смысл мне что-то менять здесь. Я могу напрячься, я могу сидеть. Слить энергию. Тотала. Ну, зачем? Да, то есть зачем мне Это здесь по отношению ко всем иностранцам? Или... Нет, это больше было...
Смотрите, underperforming команда. Сама по себе команда не в восторге. Понятное дело, да, того, что она не выполняет то, что должна выполнять. Ну и плюс бюрократия не дает ей выполнять все то, что она должна выполнять. В итоге что происходит? У ребят недовольство. У всех, в принципе, в команде. И надо это куда-то слить. А слить можно на кого? На того, кто вот самый Пытается такой, что-то сделать. да, самый такой прямой человек, на кого это можно слить. И то же самое в 159 было, что, ну, опять же, девочки там, я их всех люблю, обожаю, всем привет. И своих коллег тоже обожаю. Но тут какая история, и благодарна им за все. Тут какая история? Тут получается следующее, что в 150 тоже девочки сами по себе как бы, опять же, не сами в восторге от того, что у них с жизнью творится, и дома тоже творится. Понятно, опять же, куда-то это слить. У меня была психология терпилы очень долгое время. То есть я терпела, не вынашивала, там, никуда это там, не рассказывала, да. И вот эта вся история с запиской, я помню, прям такая драма, мелодрама в школе. Вот эти все записки, которые пускались, и там пустилась у меня записка, которая прям, ну, очень хейтовая. Я там рыдала, плакала в туалете. Меня там... Вот сейчас подруги, с которыми мы больше 10 лет дружим, они меня вытащили оттуда. То есть я там уже не знала, что делать. У меня и дома то, что творилось, и в школе то, что творилось, и оценки пошли по одному месту. И ты, получается, во всем этом сидишь, и тебя вытаскивают вот эти вот девочки, которые говорят: слушай, типа, мы тебя понимаем, мы, ну, как бы тоже проходим через свои сложности. Давай поговорим, давай пойдем. Потом тебя ловит еще учительница твоя любимая по истории, Гульмира Саатовна, спасибо. Она, получается, тебя ловит и вот эту вытаскивает записку, и потом маме пишет, она с моей мамой еще тогда общалась, и говорит: что это такое? Это вообще ужас, что они написали. И мама тогда уже как-то вступилась. То есть, благо, у меня родители не сильно вовлекались в школьные сферы, да, то есть они мне вообще там ничего не говорили, там учились, вот этого не было. И потом, получается, вот эта похожая история происходит, но ты уже не сильно реагируешь, потому что ты уже проходила. Тогда еще и понимаешь психологию людей. И поэтому ты как-то думаешь: окей, куда мне надо пойти там, чтобы мне было хорошо, и там, чтобы мне не блокировали все вот этого. И я начала уже заниматься тем, чем хочу заниматься, а именно инновациями, прикольными штуками, придумывать новую архитектуру. То есть фокусироваться на дуерстве, а не на вот этом все. И в итоге я поняла, что, ребята, они же все в манке. То есть, ну, или стартап свои делают. В Мета, Амазоне, в Гугле. Что я здесь забыла? Чем я хуже? И потом, получается, уже, наверное, от вот этого всего ты начинаешь тук-тук-тук-тук опять включаться. Я договорилась со своим менеджером, что я с 7 до 4 работаю, и потом с 4 все, я вчалю задачки, там вовсю готовилась по систем-дизайн, по объектному ориентированию. То есть вот это все я начала изучать, и просто ходила на интервью, как вот каждый месяц минимум одно интервью хотя бы. И каждый раз... в МАН-компании. Не обязательно МАНК, но примерно похожего уровня. То есть есть Grab, например, у них похожее интервью тоже. Да. Есть тот же Uber, да, тоже похожий интервью процесс. И вот это все получается, ты проходишь, и в итоге, ура, в Amazon пришел. Получается, после Малайзии, ну, то есть во время, да, работы в Малайзии ты начала проходить интервью и попала в Amazon. Да, то есть это был, наверное, такой самый яркий период в твоей жизни. Да, я как будто обратно на волну вернулась. Я снова возвращаюсь опять. Ну, я еще потом расскажу, да, этот период. Я говорю, волнами. Штормит, смывает, и обратно А в Amazon ты работала с Малайзии или переехала? Переехала в Испанию. В Испанию. Окей. Там несколько локаций дали на выбор. На тот момент еще он-сайт проводился в Японии. То есть мне Японию тоже дали как на выбор. Но я не сильно хотела оставаться именно в части Азии, потому что вот это патриархальное мышление меня не сильно радовало. Я не сильно хотела туда, потому что это все равно, как бы, даже если это американская компания, но все равно культурно влияет потом изнутри компании. И мне предлагали вот Германию и UK и Испанию, но Германия, там все было внутрянка, да, получается, а я хотела именно в customer-facing работать, что-то. А потом у меня были 2 UK и Испания. С UK созвонила с командой, с Набизом. Простите, у нас нету команд, но у нас вот есть дол. Я такая: все, до свидания. Мне хватило этого отношения. И в Испании прям хотели, чтобы я туда пошла, хотели прям, чтобы там был кто-то вроде меня. И я такая: ну, я пойду туда, где меня хотят видеть. Круто. И вот, получается,
Команда изначально была мобилка, но из-за коронавируса пришлось чуть позже присоединиться. Я уже другую меня команду переассайниваю потом. А ты, получается, смотри, ты работала дата-сайентистом, да? И пошла в софтвер-инженера в Amazon. Как эта подготовка прошла? И как ты по какой-то реферальной системе или ты просто сама там подавалась и прошла? Вот тоже здесь чуть-чуть хотелось бы послушать. Супер. А для всех студентов я говорю, LinkedIn — это твой лучший друг. Ты должен с ним дружить. Благодаря LinkedIn, благодаря тому, что я там делилась все время, рассказывала про какие-то вещи, там так получилось, что в итоге с LinkedIn мне написали. Amazon, да, рекрутеры с Японии, главное, вначале. Потом перекинули на испанскую. Да-да-да. Мне много говорила, что я на японку похожа. И сам процесс подготовки был бешеный. 8 месяцев, получается, заняло. Все. Ну, то есть подготовка имеется в виду и техническая, и административная. Да. Там такая история, что эти интервью, они очень сложные и выматывающие. Вот, например, я помню, с одной шахматисткой разговаривала на эту тему именно того, как я проходила это интервью, там 4 часа подряд, она смеется, это прям на шахматный турнир, когда мы готовимся, то же самое. То есть тебя морально прям там штормит по самое не могу. Тебе помимо того, что надо морально успокоиться, держать, да, вот фокус, так еще и заперформить хорошо и там все свои знания показать наизнанку. И сколько лет тогда тебе было? 24, да, получается? 24, да. И тут какая история, что ты вот эти все 8 месяцев, это не так, что ты сразу возьмешь и пройдешь. Сейчас я для своих ребят сократила эту программу плюс-минус до 3 месяцев, но там сейчас еще сложнее стал отбор из-за того, что лей-оффы, кризис. И я сейчас так запарилась, пока своих ребят доводила в этом батче, это был кошмар. А скольких ты довела? Сейчас, получается, я выбрала только 5, 2 я перекинула на следующий батч, потому что у них чуть-чуть осталось. 1 прошел в мета, и есть как бы с Гуглом там небольшие свои моменты. Мы там бодаемся с ними немножечко, да, чтобы ускорили процесс. Ты как адвокат выступаешь. Да. Я за своих студентов горю, я прям буду за них бороться, чтобы больше. Какая вообще статистика, сколько пришло, сколько прошли уже? И те, кто не прошли, они дальше с тобой как бы еще пытаются? Или все уже там в какой-то момент человек говорит, нет, все, я там сдался? Это их выбор. Тут я как бы как адвайзери больше. И у нас был такой момент, что во время программы ребята нашли, получается, работы повыше. Они начали выше зарплаты себе поднимать и так далее. То есть такой косвенный эффект самой программы был виден. Потому что как бы я не то чтобы как-то им новые знания, что-то это все в интернете доступно, а именно их мышление. То есть мышление того, как именно изначально ты думаешь, да, я недостоин и так далее. Я говорю, нет, ты достоин. Нет, ты можешь. И там как раз-таки прикольное видео было одно, где я запостила, и там ученик смеется, да я знала, что это про меня. Где именно говорит, такой, я ничего не достоин, ничего нет. И там птичка рядом такая, ты все можешь, ты достоин, вперед. Дара, вот ты говоришь, что меняешь мышление. Вот на одном кейсе расскажи, как это произошло. Хороший кейс именно того, как парень, получается, пришел, у него свои какие-то моменты психологические. Это больше про то, что он очень сильно загоняется, он там себя третирует, себя как бы недооценивает и так далее. Но при этом такие результаты делает, которые вот сравнительно с другими, например, сверстниками, это топ-результат. И ты ему пытаешься в этом смысле объяснить, что ты можешь это сделать, и хватит уже смотреть на остальных, а у него просто брат в Гугле, по-моему. Да. И там он как бы shadow, и чуть-чуть немножко у него вот этот импостер синдром и так далее. И здесь такая история, что ты ему говоришь, слушай, ты можешь это сделать, это не межреально, это возможно. А он именно в каком-то мышлении находился, что он недостоин этого, он не может это сделать. Не знаю, что конкретно там было и так далее, я уже не углублялась. Я работаю с тем, что вот сейчас я вижу. И говорю, что, слушай, ты можешь это все сделать в зависимости от того, что, как ты поставишь свою цель и как ты будешь над этим работать. И то, что ты сейчас тратишь время на то, что ты там загоняешься
и себе говоришь, что ты не можешь и так далее, это ты зря время тратишь сейчас. Ты мог бы сейчас готовиться. И за время этой подготовки ты бы уже пришел быстрее, чем если ты сейчас вот это оставишь. И вот по времени, да, если посмотреть промежутки, ты вот это самобичевание оставляешь, окей, да ты прикинь, за год ты сколько будешь этим самобичеванием заниматься? Сколько часов? А эти часы ты мог бы потратить на подготовку. И в этот момент как бы ты чуть-чуть им объясняешь, что это все просто hard work. То есть ты работаешь, ты получаешь. Ты не работаешь, нифига не получаешь. Все. Отлично. Вот получается, они вот это самобичевание проходят. Не все. Потом, Не у всех оно есть. окей, ну вот те, у кого они были, они прошли, и после этого ты уже и технически там начинаешь помогать, да? Это параллельно идет. И Вместе технически, всё. да. И у нас есть one-on-one сессии, один на один они со мной могут выйти, там, в зависимости от того, как они хотят, они могут там раз в неделю, или раз в 2 недели, раз в месяц, неважно, в зависимости от того, как им нужно, не нужно. И там уже, получается, мы обсуждаем чисто индивидуально с ними. А так, по идее, у нас в группе все происходит. То есть в группе они там мок-интервью проходят, а в группе там лекции проходят. Но в группе я держу 5-6 человек. Я не могу больше сейчас себе позволить. А как они отбор проходят тогда? Желающих, наверное, много? Да. Сейчас из 30 выбрала 21 на второй тур, и на втором туре сейчас выбираю 5 человек. А по каким критериям? По критериям больше всего смотрится на 2 момента. Это желание, сильное желание, потому что, несмотря на то, что у меня были все пресеты на то, чтобы не пройти это интервью, у меня было сильное желание, и все. И там оно сыграло роль. И плюс, тут как бы это чисто мое, насколько ты близок. Вот я примерно отмеряю из того, что ты уже сам индивидуально подготовился, из того, что тебе осталось. И вот здесь как бы я предлагаю следующее. Вот смотри, вот столько тебе осталось, я тебя сокращаю вот до столько-то с нашей программы. Но здесь, если у тебя вот здесь столько-то осталось, я здесь чуть-чуть сокращу, но ты все равно останешься вот здесь. Поэтому, сори, но подготовься еще, тогда я тебя беру. Идут, готовятся и обратно приходят. Да. Какая стоимость прохождения? Там получается какая история, что мы берем процент от зарплаты. Ты проходишь интервью, мы берем процент зарплаты 10% в течение года. Ты не проходишь... года? Да. Ты не проходишь интервью, ты нам ничего не должен. То есть это мы работаем на эффективность больше. Это американская такая система, в университетах у них примерно так же работает. И единственное, есть депозит, потому что без депозита, к сожалению, люди почему-то не заканчивают. Очень много кто отваливается. И поэтому мы поставили депозит в сумме 300к. Для студентов 100к, если это интерн. Для уже работающих 300к, потому что я один раз поставила на работающих 300к, там 2 отвалились, и там 3-й угорал, который еще оставался на программе, что не надо 300к, 100к ставить, это вообще для нас ничего На самом не деле, значит. да. Ну да, расстаться 100К со это 100к им проще, да? Да. Мне Чем кажется, дальше даже там. 300 не так много. Я бы пол-ляма поставила бы как минимум. Можно, да. Я сначала... Мотивация будет больше на Да. самом деле. То есть человек будет думать, и плюс еще идти. В любом Вот случае. есть много ресурсов, где можно там пройти онлайн уже там предварительно, да? С теми, кто работает там. Ты какие-то такие тоже рекомендуешь, или ты больше сама пытаешься провести и понять, человек готов или не готов? Я больше советую то, что помогло мне и помогло всем моим знакомым, друзьям, именно ресурсы. И сокращаю это тем, что они не делают то, что не приносит особой пользы. И если так говорить, например, сейчас у меня студент прошел в мету, я его привлекаю как ментора к себе сейчас. И еще одному, получается, больше другу помогаю пройти. Там больше такое, я там реферала помогу, еще что-то, такие мелочи, да. Это не полностью менторское. И его я тоже хочу привлечь как ментора, потому что у обоих есть еще один скилл, помимо того, что решать задачки и понимать, как это работает, еще и обучать. И там один из главных критериев для того, чтобы быть ментором в моей менторской, это самому поработать или работать в этих компаниях. То есть пройти именно это интервью. Тогда ты eligible, да, так скажем. То есть ты можешь обучать этому. Я не люблю эти истории, когда обучают каким-то вещам, когда человек сам этого не делал. Это, чему ты меня научишь здесь, как бы? Не вижу смысла у тебя обучаться. И момент такой, что у многих айтишников проблема, что они не умеют обучать. Это у большинства. И поэтому здесь, опять же, еще один критерий, чтобы обучал. Вот эти вот вещи мы предоставляем на программе, получается. Супер. Так, получается, возвращаемся обратно. Амазон. После Амазона ты возвращаешься в Казахстан.
да, я так понимаю, и начинаешь уже пробовать себя здесь. Каково это было? Я вернулась, честно скажу, не по такой яркой причине, скажем так, позитивной, да? Мгм. Но ни в коем случае я люблю свою страну. Мгм. Я люблю Алмату, особенно Астану тоже люблю. Но какая история? То есть все то, что я хочу в своей жизни реализовать, это, к сожалению, не здесь. Здесь я максимум могу это талант развивать и отдавать то, что я получаю из-за рубежа. И тогда именно в Амазоне, получается, на последний уже, ну, там, скажем, 12-11 месяц у меня случается такой кризисный момент, что меня забирают на скорой. М. И я еду в этой скорой и понимаю, что я вообще делаю всю свою жизнь? Опять в этот момент, да? Я говорю, вот эти волны преследуют. Как эти волны у тебя наступают? От чего они зависят? Очень сильно зависит от того, что ты вырос. Вот этот период такой, где ты растешь, как личность больше, даже не как больше как профессионал, а как личность. И понимаешь, что здесь тебе тесно, но ты не хочешь прощаться с этим, ты любишь это место. Это как, ты вырастаешь из какой-то любимой кофты, любимой одежды. И такой, блин, не хочу прощаться. Но надо, потому что тебе уже жмет, тебе уже некомфортно, тебе больно. И тут какая история, вот примерно такая же история повторилась, потому что я вот помню вот эту сенсацию. Вначале ты приходишь, ты общаешься с амазоновскими ребятами, такой супер интересно, прикольно, весело, нестандартно мыслят ребята. Потом через какое-то время ты начинаешь общаться со стартаперами, там, с ребятами Forbes 30 и так далее. Тебе с ними скучно. Тебе интереснее со стартаперами пообщаться, теми, кто реально что-то свое делает. И вот здесь вот это опять происходит рост. И тогда как раз я впервые ощутила на себе, что такое депрессия, что такое панические атаки, что такое газлайтинг. Короче, все то, что сейчас по психологии трендово, мейнстримно и так далее, ты на себе тогда еще ощутил. Поэтому сейчас все то, что только многие недавно узнают и так далее, ты такой, прошедшая тема, все, пошел дальше. Да? И тут вот это все происходит. Газлайтинг произошел в одном из стартап-проектов, в котором я участвовала тогда, американских. И оттуда ты выходишь и понимаешь, что это не то, вообще не то, да, ты не хочешь, чтобы вот это отношение, вот это вечное тебе выговаривание, ты не то, ты не сё, ты не так, продолжалось дальше. А там мне еще помимо этого родители разводятся, помимо этого там дома тоже беспорядки, да, творятся. Там вот это все на тебе скопилось, и ты сломался вот здесь. Вот здесь я впервые сломалась, наверное, в жизни. Я в жизни никогда не ломалась. Но одна из еще главных причин, потому что я цель потеряла. С 13 лет я поставила себе одну цель определенную, и она, придя к ней, я уже поняла, что это вообще не то, что я хочу, как оказалось. То есть это была цель не до конца полной, не до конца осознанной, как любят говорить. И поэтому, когда ты пришел уже к ней, ты несчастен, тебе плохо. Ты вообще не понимаешь, что происходит. Окей, с этим состоянием ты возвращаешься домой, помимо того, что, да, то есть ты уже четко для себя решил, что так будешь делать. Я для себя решил, что вот мне надо сейчас пройти это, выкарабкаться из этого и уже начать свои стартапы. Я уже в корпорацию обратно не хочу. И ты с этим улетаешь домой, понимаешь, что 3F у тебя все равно дома, и тебе все равно легче всего начать дома. 3F — это Family, Friends, Fools. И дальше происходит процесс лечения, да, так скажем, психологический, потому что из-за депрессии я не могла себя поднять. И плюс паранойя была от газлайтинга, что я сейчас выйду, меня сейчас кто-нибудь за углом укокошит. Вот это было ощущение. И ты потихоньку начинаешь обратно возвращаться. Это такой терапевтический процесс, к сожалению, не быстрый. Я хотела, чтобы он быстрее прошел. Получается, смотри, ты в Amazon зашла на какую позицию? Software engineer. Какого левел? Это был Software Development Engineer 1, но если по градации, это 3-й или 4-й уровень, уже не помню. Угу. А потом уходила на той же позиции? Или... Да, я уходила на той же позиции, потому что на тот момент мне было уже без разницы на мой промоушен, так как я пообщалась тогда с синьорами Амазона, принципалами Амазона. Мне показалась их жизнь очень скучной. То есть я хотела их скиллы, да, я хотела их, условно, experience в плане технологий, architectural experience, но я не хотела их жизни. Именно в Амазоне.
И я так пообщалась не только с амазонскими, пообщалась и там с Гугла ребятами, с Фейсбука, послушала их интервью, и я поняла, что нет, that's not my life. То есть я хочу жизнь вот примерно как тот же Сэм Альтман, Мира Мурати, да. Вот это моя жизнь, я хочу ее. А вот то, что там происходит, ну, не совсем. Просто я смотрю, ты вот любишь прям добивать до конца, да? У меня такое ощущение, что ты должна была там, не знаю, дойти до принципала вице-президента, закрыть дверь и все это выключить, и потом уйти куда-то. И вот мне Поставить интересно, печать. как ты так легко, знаешь, так ушла и продолжала в другом месте. Ну, тут расчет был холодный в начале, когда в первый раз ушла, и потом опять вернулась. Прикольная история, чуть-чуть позже. Но если так холодным расчетом брать, то ты внутри Амазона можешь апгрейднуться за полгода-год, если это первый уровень. Второй уровень будет еще сложнее, там за 2 года где-то. И инкриз, ну, такой рост будет где-то на, ну, твоей зарплаты и вообще в целом, да, твоих условий на где-то 3%, что ли. Ну, то есть не такой большой. И это муторно, тернисто, долго. А если говорить про стартап, то ты сразу в дебри вот эти окунаешься, но там у тебя рост просто бешеный за год. Либо Именно все, по либо ничего. техническим Да. скиллам. И техническим, и бизнес. Потому что ты, когда продвигаешься по уровню в корпоративном, ты тоже начинаешь с бизнесом работать напрямую больше. И менеджерские, да, команды. То есть у меня сейчас, например, под руководством в GoDays есть ребята по технической части. В Doro у меня тоже есть команда, и опять же под моим руководством там все идет, да, какой-то процесс. И по Узбекистану тоже сейчас уже запустили. И вот эта история, то есть она тебе так легко не даст в корпоративной структуре. Там понятно, тебе так просто не дадут, так как тебе нужны определенные скиллы и знания. И там все структурировано. Но это слишком долго. И когда дело касается именно корпоративной жизни, я туда думала вернуться уже с этим. И тогда я могу просить больше. А если про GoDays рассказать, какие у тебя конкретные задачи стоят там? У меня задачи как CTO больше техническая часть, то и есть. Это нужно смотреть, что сейчас приоритетнее для команды. Когда я зашла, были прикольные моменты. Я спрашиваю, почему вот это решение было принято? Они такие, потому что он захотел. Ну что? Окей. И я помню вот этот первый созвон, я надеюсь, меня там не убьют с командой, за что но тут ничего такого нету из процесса того, что NDA. Мне показывают как бы демку, но толком ничего не показали. И ты сидишь такой, окей, так демки не показываются. Демо нужно показать прям конкретно, что из себя представляет продукт. И зайдя, я уже поняла, что это просто нужно было склеить это все. То есть они талантливые ребята, они все, в принципе, в команде. Ну, блин, я кайфую от работы с ними. Плюс они как бы не сексисты, да? Вот я заметила, кстати, молодое поколение, они более, ну, как сказать... Лояльные? Лояльные, да. Они более инклюзив. То есть они не смотрят, там, женщина ты или мужчина, да? Они смотрят, там, какая у тебя национальность. Они будут за тобой идти, если ты спец. И вот это мне по кайфу сейчас, потому что в основном там моложе меня ребята, 21-22 ребята, там даже есть кто-то помладше этого. И мне по кайфу с ними работать в этом смысле, потому что я могу им что-то доедать, потому что там вот развитие идет. Из обязанностей также, если посмотреть, это также развитие индивидуально каждого в команде, именно по технической части. И еще одна обязанность — это больше про то, чтобы на C-level встречах выходить. Это вот SEO, COO, там, CFO. У нас есть ребята. И мы там обсуждаем ну, там, что-то стратегическое, что-то если нужно там демо показать кому-то из инвесторов и так далее. Вот это я включаюсь. Там у нас был момент, что мы ходили к одному из инвесторов, и он изначально немножко сомневался в технической части, говоря, что ну, тут непонятно у вас будет хорошо, не будет, да? А как только зашел Ex-Amazon, там уже не прикопаешься. Как инвестору. Бренд отвечает, да? И плюс еще там есть ребята, кто нам помогает с других компаний, там Meta, там Google и так далее. И тут уже без вопросов все. Ты доверяешь, уже дальше идешь с этим. Вот эти все моменты, это больше мои обязанности. Немножко я по бизнесу также помогаю, именно, наверное, привлечение там VC и клиентов. Но это если так получилось, что я как оказалась на какой-то встрече, мероприятии,
где там потенциальный клиент, где там потенциальный там инвестор и так далее. И я там уже могу как первый тач быть. И тут, ну, как бы есть доверие от ребят, что там, не подведу, потому что я и так это делала для своих проектов. И примерно знаю, что говорить, а что не говорить, как надо говорить. А как надо говорить? Надо говорить уверенно, надо говорить, что у нас все есть. Даже если ничего нет. Да-да-да. Fake it till you make it, да. Ну, это как, кроме buy так, да, все могут это делать. Это если смотреть Таранус историю. И получается показывать, что ты реально знаешь, что в продукте происходит, можешь какие-то метрики показать, а там уже дальше перекидываешь уже на бизнес ребят, и они уже сами разбираются, там, что делать, как делать. Поэтому для меня GoDays — это такой проект, в который я очень сильно верю изначально, да, как только я услышала про эмоциональное выгорание. Первый раз, я помню, там А7 делала встречу Almaty IT Community. Мгм. Это было в начале года, по-моему. И тогда я услышала первый раз их питч, и все, и они для меня запомнились после этого. И в течение года я там следила, слышала, смотрела, что они там делают, радовалась за их победы. И потом уже, когда Анвар зашел, он говорил там, давай, ее тебе надо как сетевую, привлекай. Мгм. Анвар, это, получается, как кофаундер Чоко. И он тогда еще сказал Ильнуру такую прикольную вещь, что вот у нее есть там целеустремленность, и даже цель, она там добьется ее, и плюс еще и других привлечет к этой цели. Поэтому, когда дело касается именно технической части, в этом смысле для меня челлендж и кайф работать. Так как это что-то инновационное, и для меня вот то, что все то, что мы сейчас делаем, это вот сейчас сетап я делаю, я немножко как бы успокаиваю, говоря себе, что мы еще не пришли к тому, что хотим в этом плане по технической части, потому что нужно вот этот граунд, да, построить. Но потом, получается, у нас такие планы бешеные в плане там large behavioral model, да, работать над тем, чтобы такие модельки делать, которые вот в Гугле только-только нарастают. То есть ты работаешь с передовыми технологиями, которые в мире тоже передовые, они только-только начинают прорастаться, потому что LLM-ки все знают, large language models, а вот именно LBM-ки еще никто толком не делает. Я там многим говорю даже со своих ребят AI PhD, они такие, о, прикольно, что это такое? Я такая, в смысле ты не знаешь, что же PhD мета? Типа PhD калифорнийского мета-ресерч этот работник там, как ты не знаешь, да? И тут просто там у них разделение идет, я ни в коем случае не этот, но в целом то, что знания еще не такие проросли, да, условно, во всех сферах. Да, расскажи, пожалуйста, вот этот проект, он нацелен куда больше, на какой рынок? Рынок, я не знаю, европейский, американский, центральноазиатский? Я так понимаю, что Мировой. мировой, да, больше? Да. Ага. У нас, в принципе, есть клиенты с Японии, с Кореи, там же в основном это проблема, то, что люди не говорят, и там суицидов много. Вот если смотреть, опять же, на историю Ильнура, почему он это начал, у него его коллега в Toyota на тот момент покончил жизнь самоубийством, потому что... Поэтому он же начал, да? Он в Да, своих да. интервью так говорил. Да. И поэтому, когда дело касается именно Японии, наверное, это самый идеальный маркет. Но и помимо этого есть и американский маркет, где там каждый второй, третий депрессией болеет, да. И в этом смысле здесь безграничные возможности. Единственное, наверное, мы не можем зайти как-то в Китай, потому что и у них цена того, чтобы поменять сотрудника, она дешевле, чем наш продукт. Ну, такая вот количество. история, да. Как бы демография позволяет. Да. Какие данные вы изучаете, чтобы это понять? Ну, то есть, я помню, вот это было уже очень давно, лет, может быть, 6-7 назад. Кто это? Это, кажется, Lingua делали, или кто, может, ты тоже помнишь, когда они определяли по письмам сотрудника, когда он уволится. Помнишь такой проект? Да, помню. Ну, то есть, что они делали? Они изучали все твои письма, да, каждого сотрудника, и даже частота твоих ответов. Условно, там в месяц ты 30 раз отвечаешь на письма, тут ты Либо резко вообще не начал отвечаешь. 25 отвечать. И для них это уже был какой-то сигнал, что у тебя что-то поменялось, и ты, скорее всего, скоро уйдешь из этой компании. Или там даже по там, содержанию письма, да, там условно много пишешь или начал мало писать. И этот проект реально, ну, он даже работал в какой-то... Может, он даже до сих пор работает. Да, они так определяли, кто скоро уйдет, и начинали заранее там HR, все, надо уже этого сотрудника прорабатывать, понять, в чем проблема и так далее. У вас основные данные какие? Получается, мы собираем по клавиатуре, понятное дело, то, что по нажатию.
И вот эти все моменты насчет чистоты, это, в принципе, есть уже в компании. Там в том же EPAM, в том же Амазоне это все есть. Мы хотим обогатить. То есть помимо этого собирать еще и это, и на этом модельки строить. Сейчас мы, получается, собираем определенные данные, вот то, что с клавиатуры, то, что с Trello, там, например, карточка, да, где-то уменьшаем, где-то увеличиваем, скажем, задачи. Такой больше suggestive идет. Мы советуем вам уменьшить количество задач у этого сотрудника, потому что он близок к выгоранию. Это такой, да, советник рядом. Но помимо этого еще и хотелось бы, вот как ChatGPT, промптом выдавать, говоря, вот советуем написать этому сотруднику такое-то сообщение. Это вот behavioral больше уже модель. И вот эти все моменты, мы работаем над этим изнутри сейчас. Это не есть, что вот в таком production ready level. Это все еще в сыром уровне. Вот я и про LBM-ку имею в виду. Это все еще сыровато, но мы уже какие-то данные, какие-то вещи уже делаем на эту тему. Нам нужно сейчас больше сфокусироваться на софте, именно там порешать какие-то моменты, потому что у нас есть и Mac, и Windows, и там все вот эти management, control и так далее. Это нужно сетап сделать такой хороший. Но в дальнейшем уже хотим собирать данные со всех дыр, так скажем, чтобы делать хороший prediction. Вот то, что говорила уже, там, сколько сообщений и так далее, это все учитывая, брать эти данные и уже в совокупности определять, в совокупности делать предсказания, так скажем. А кто ваши главные конкуренты? На кого вы ориентируетесь? Или таких? Есть, конечно, есть. Есть один конкурент, такой один из, наверное, нам интересных, да, так скажем, я не буду говорить, что это изнутри, да. Короче, по твоему вот этому я понял, что ваш продукт уже там сидит внутри, да? Делает скрины, изучает. И отправляет все. Есть стартап американский Amber. Они без клавиатуры, они просто со всех вот щелей берут данные и вот выгорание у сотрудников вычисляют благодаря этому. У них уже есть хорошие метрики, хорошие цифры, но там проблема в чем? Проблема в том, что это одни менеджеры. Там не айтишная команда, так скажем. И нас, наверное, не то, что, наверное, а в нас верят, например, более глобальные бренды, такие как 500 Global, потому что мы именно команда таких нердов, задротов, технарей. И поэтому, когда дело касается именно доверия, больше в том, что это дальше разрастется и более умные будут какие-то предикшены, то здесь это больше про нас. Мы этим выигрываем, плюс то, что у нас есть патент на клавиатуру выгорания. Расскажи, пожалуйста, вот об инвестициях. Вы вот недавно, да, побывали в Грузии, плюс еще Digital, там, Bridge и так далее, и так далее. Как это у вас все происходит сейчас? Сейчас мы уже закрываем раунд. Вот, там все эти юридические вопросы, господи, это кошмар. У нас этот CFO уже такой заколебали в состоянии. Тут какая история? Инвестиции — это непростая история для стартапов. Даже если ты закрыл раунд, иногда бывает так, что там банки затормозят, еще чего-то, не знаю, читали про QTAP, как они там долго ждали инвестиции. Да. Это тоже та же примерная история. И это процесс, во-первых, вот как все время советуют, ищите инвестиции постоянно, даже если вы не ищете. То есть для стартапов это как кредо, потому что сам процесс очень долгий, и уже когда тебе нужны будут инвестиции, там тебе может не хватить времени. Они в воздухе висят. Да. И поэтому, когда дело касается самого процесса, сейчас что происходит? Мы, получается, закрываем этот раунд, и на следующий уже тоже начинаем переговоры, чтобы какие-то VC-фонды, которые заинтересованы, у нас какие-то английские инвесторы тоже как бы были в курсе, да, что мы делаем, как мы делаем. И первый такой тач, наверное, первое касание с инвесторами, оно такое простое относительно, то есть ты примерно расскажешь про то, что делаешь, про то, какой продукт. И тут как раз-таки почему изначально говорю GoDays и Ильнур, потому что Ильнур в этом смысле харизмы выигрывает, что ты ему просто веришь. Алпшат. Вот, Алпшат, точно. И в этом смысле у нас и получается так хорошо относительно, да, других компаний и стартапов закрывать раунды. И ребята, конечно, в команде тоже молодцы. То есть у нас есть еще девочка Динара. Она привлекла к нам еще там одного корейского, получается, инвестора.
И также вот с 500 вот она выступала, получается, когда был этот В демо-дэй. Грузии, да? Да. Ага. Оттуда уже, получается, тоже идут. Она вот тоже относительно, как в летом, что ли, присоединилась. Примерно, да, в это время. И здесь история такая, что каждый в команде старается в этом смысле какой-то внести вклад, чтобы с каким-то инвестором там пообщаться и так далее. Вот, например, на бридже тоже, опять же, ты со всеми инвесторами просто ходишь, тык-тык-тык-тык-тык общаешься. И По там, всем прошлись. да, и там воронка целая. То есть у тебя то же самое, как на интервью подавать. Вот из 1000 Да, таких да. этих, потом тебя сокращают, и потом вот они, твои инвесторы. Вот такое. М. Еще один момент забыла упомянуть. Помимо того, что они на тебя due deal делают, тебе еще на них тоже стоит due deal делать. Потому что есть такие инвесторы интересные, которые потом где-то задержат сами деньги. Я не буду здесь определенных имен упоминать, но есть такие. Где-то там скажут, что вот все, мы за, а потом завтра нет. Передумали. Да. Мгм. То есть такие истории бывают. И это, нужна очень сильная выдержка, если честно. В стартапах единственное, что тебе нужно, это выдержка. Все. Другого ничего тебе по факту не особо и нужно. Классно. И коммуникации, да? А вот Слава. какие у тебя планы? Вот ты $1 миллион заработаешь. Что у тебя? Куда ты Первый потратишь? пункт, да. Что у тебя там? Маме Теслу, остальное все в проекты в основном. То, что вкладываться. Маме Теслу. Мгм. А почему маме Теслу? Почему не себе? Я все время в разъездах, и мне не сильно нужна машина, так скажем. Мне нужно вот на месте где-то машину арендовал, все дальше. А вот для себя вот, что бы ты купила? Для себя... Именно когда у тебя будет $1 миллион, и ты такая, вот эта фигня, она мне особо не нужна, но у меня же есть $1 миллион. У меня много хотелок таких, то есть, но мне тут это ударит все время что-то из этого списка. Вообще я хочу недвижку себе, то есть прям вот, чтобы в разных странах была своя недвижка. Чтобы, если что, я могла прилетать и там не арендовать, Не не париться, искать, да, заехал к себе. И плюс хочу такой сетап мощный, чтобы именно для работы такой. И плюс я люблю одежду. Хочу одежду и украшения. Я хочу Булгари себе взять. Ну, Бьюрсон. Перса, да. Да. Вначале, помнишь, ты сказала, что Про фэшн. Дара для тебя это такой человек, который, знаешь, не всегда самый топ-талантливый в начале, но добьюсь до конца. Ты Да. читала книгу «Гибкое сознание»? Нет. Не читала, да? Нет. Кэрол Дуик, советую прочитать. Ты для меня вот, знаешь, после разговора вот именно такой человек, она изучала именно тех, кто вот берет там условно 100 Условно, студентов. аутсайдеры. Да. Мгм. И она говорит, что кто вначале аутсайдер, но при этом кто пашет, да, получает Дисциплина. соразмерный результат. Ну, то есть талантливых может быть там 10% людей, да, но если над этим не работать, то в какой-то момент вот те, кто вначале показали плохой результат, они начинают уже обгонять. И, там столько примеров про то, что вот сколько ты усилий потратил, столько же ты получишь результатом. Мгм. Да. Ты вот такой, да, для себя? Это- Скорее да, чем нет. Единственный момент хочу здесь уточнить, да, вот для, так скажем, общей картинки. Изначально, если так посмотреть, вот опять же, если 150 лет РФМШ, 150 лет я была лучшей. В РФМШ я прошла, я была такой среднячок. Из среди лучших среднячок. Начинаю обычно. Или даже хуже, чем среднячок. У меня там первые директорские были тройки, потом пятерки пошли. И здесь как раз-таки вот это, да, я согласна, что у меня априори были какие-то таланты, и я не буду отрицать, что их не было. И априори были ресурсы в плане родителей, которые мне это все позволили, обеспечили. Давайте честно. У Илона Маска тоже родители не последние люди. У Билла Гейтса тоже не последние люди, его родители. И они им Ну, то есть вся способствовали. база, она уже Да, есть. да. И когда дело касается именно твоей результативности, это тоже очень много зависит от воспитания. И мне родители это как раз-таки привили, что добивайся, достигай. Ты можешь, все возможно. Вот здесь я соглашусь, что это как бы правда, что, опять же, настойчивость выигрывает все. В любом случае, если говорить про именно, наверное, такие топовые результаты, где вот 0,001% добивается, это больше про настойчивость, да. Мгм. И у меня еще один есть вопрос. Знаешь, часто меня, вот, например, раньше спрашивали, когда детей готовили к олимпиадам, там,
там, к университету, да, родители часто говорят так, типа, я боюсь, что я перегружу ребенка в детстве, да, и вдруг у него там произойдет что-то там, ну, не знаю, он там, будем слова своими именами, додиком станет, еще что-то, ну, вот такие слова прям употребляли. И я всегда говорил, что, не знаю, ну, я там учился с такими ребятами, да, кто там каждый день по 8-9 часов задачи решали и так далее, готовились. И наверняка есть там в голове какой-то там, не знаю, триггер, да, когда вот ты перегружаешься, он просто там не даст тебе этого сделать. Вот в этом плане ты тоже там в детстве перепробовала все, попала в физмат, пахала там, чтобы выйти оттуда там. Ладно, про Индонезию не будем, где ты отдыхала, да? Амазон. Малайзия, то есть, да. И ты как считаешь, стоит ли в детстве вот так вот стоять Перегружать? над ребенком, да, чтобы он там все попробовал, пахал, не знаю, там, ну, учился, или же дать какую-то там, не знаю, свободу, чтобы он сам выбирал? Я думаю, что здесь что-то между. И в этом смысле, наверное, воспитание больше от моей мамы исходящее именно в плане всех этих навыков. Мне оно больше всего подходит. Я, скорее всего, куда когда у меня будут свои дети, я то же самое буду делать по той же методологии, да, так скажем. В принципе, ее и описывала Работающий, да? Да. Ее плюс-минус в своей книге описывала Мэй Маск. И тут какая история, что у ребенка обычно с детства проявляются какие-то таланты, и он обычно тебе что-то да и скажет. Я в детстве, когда заговорила только, я говорила, я буду изобретателем. То есть это уже изначально был такой сет. Вот этот инженер, да? Да. Я с технологией еще общалась, я помню. Типа, дома что-то не работает, я подойду, поговорю, все, она заработает. Я не знаю, как это работало. Мысли материальные. Да. И тут какая история происходит, что ты для своего ребенка, конечно, хочешь там сидеть над головой и говорить, делай так, делай сяк. Но когда ребенок, ну, такой момент, что лень у нас у всех есть, и здесь нужно, да, трудолюбие где-то воспитать в ребенке, чтобы говорить, слушай, ну ты сказал, ты должен уже добивать, да, каких-то моментах. Разговаривать постоянно и ни в коем случае там не орать, не вот эта вся история, да. Но при этом ребенок должен научиться сам выбирать и слышать себя. Вот когда ты ему это оставляешь, он уже вырастая, у него нету такого, что загашенное. Я у многих людей вижу, что это загашено. Они сами себя не слышат. У меня это слишком громко иногда, что они, бесятся. То есть почему, да, вот эти все буллинг-моменты были? Потому что мне давали в этом смысле свободу. Я там говорила, как хочу, то есть и делала, как хочу. И вот здесь очень у многих детей была зависть на то, что я делала, как хочу, одевалась, как хочу, да, что хочу, там пойду и сделаю, да. И единственные моменты там были такие, что мне объясняли. Например, вот алкоголь, чем он хуже, да, почему там не стоит вот эта вся тема вообще туда лезть. А если говорить про курение, почему оно плохо, да, что в итоге произойдет. Вот здесь мне объясняли. У многих детей, опять же, не объясняют, просто запрещают, и все, а потом они уходят, и все это, и все, да, до свидания. То есть, например, вот в клубе подсыпят что-то, мне прям это реально объясняли. Мне было 13-14, что ли? Но мне это объясняли. Мне объясняли, что вот бывает так, что могут что-то тебе подсыпать, и там на тебя это подействует так-то, так-то. И так сидишь, окей, и реально бдишь свой напиток, бдишь там, кто с тобой ходит и так далее. И вот здесь вся эта история такая, что ты, если с ребенком будешь считаться и уже будешь ему объяснять какие-то вещи, то, в принципе, там не должно быть проблем. Ну, и это чисто мое мнение. Окей, нам подсказывают, что уже время, но вкратце можно рассказать о твоем проекте Дора, да? Да. На какой стадии сейчас и какие цели? Дора, получается, переводится как подарок. И это AI Eco Gifting Marketplace. То есть там ты можешь себе заказать подарочек для любимого человека, мамы, родителей и так далее. Как эта идея пришла? Она пришла на бридже, тогда, когда я уже устала от того, что я делаю что-то, что не скелется. Что-то, из-за чего я $1 миллиард не заработаю. Уже миллиард. Уже миллиард. В потенциале. И в итоге я там, помню, сидела на Астана Батл, такая, все, я буду там, следующий батл. И ты пообщался там с разными ребятами, там, VC-стартаперами, и понимаешь, что есть несколько проблем. И я помню, она пришла ко мне в самолете. Я уже в самолете сижу, у меня все пазлы сошли, все, идея.
Как это работает? Мы берем у продавцов недопроданную продукцию, которая завалялась в них, но она как бы новая, никто не трогал и так далее. И берем это за какую-то определенную скидку. То есть мы как бы спасаем планету таким образом, потому что очень много вейста. Ну да. И потом, получается, уже это все закидываем в наш бот, AI, которая потом рекомендует нашим клиентам. То есть я как клиент пришла, говорю, что мне нравится... мне нужно подарок подарить там своему другу, у которого любимый цвет синий, и он любит бегать. И он теперь рекомендует там мазь синего цвета, условно, как пример. И это, получается, в общем и целом решает проблему для клиента какую. Он, во-первых, не парится, не ищет. Во-вторых, сразу получает то, что действительно нужно ему или другому человеку, которому он дарит. И плюс тут еще и скидка сразу. То есть он все равно дешевле. Мы тут, как я говорю, GoDays и Dora как связаны. Мы для GoDays как раз и упаковали 2 подарка по цене одного. То есть у них бюджет был 60 на 2 подарка. Мы за 30 упаковали. И в итоге... бюджетно, и полезно. Да, и бюджетно, и полезно, и по кайфу. Это то, что я люблю. Я люблю подарок, я люблю праздничное настроение. И ты просто... Я недавно съездила, просто передала там как раз ребята в 40-30 тоже заказали упаковку. И я передаю, я с таким кайфом передаю, еду вот просто дарить, как я с девочкой в команде тоже смеемся. Мы как эльфики сейчас едем давать подарки. И я такая сижу, все, даже если расрастется, я как буду все время это делать, да, анда-санда, да, ездить по нашим клиентам и передавать им подарки. Это же такой кайф, реально. Классно. Супер, классная идея. Спасибо. У нас еще вот эти вот эко-моменты, например, вот бумага, да, упаковочная, они потом возвращают ее и получают какой-то процент сверху. Вау, да. круто. Бонус. Да, супер. Да. Сейчас его уже можно, да, использовать? Да. Но он уже Классно. запустился. Вот вчера буквально мы его публично запустили, но до этого уже работал. Но он в таком сером уровне, где еще не видно его. А тут, получается, мы уже в Инстаграме запустили, в Телеграм-каналах уже поделились. И вот сейчас хотим еще таргет запустить сверху. Круто. Ну, на такой классной ноте завершим нашу сегодняшнюю беседу и пожелаем заработать свой первый миллион. Спасибо. И не забыть поделиться с нами. Отправить нам подарок. Хотя бы какой-то подарок, да? С удовольствием. Воспользуюсь здорово. Увидимся. Спасибо. Все, спасибо. Спасибо.